Всем привет, друзья! Вчера так сильно устал, что даже уже не было сил попрощаться с вами. Поэтому можно сказать, что доброе утро. Сейчас кушаем пельмешки. И в интернете я узнал, что сегодня будет небольшой концерт на теплоходе. Концерт Умы Турман, извините, звоночек. Вот, соответственно, получилось по скидке билетики все взять. И отправимся туда. Увидимся там уже. Погодка вообще нелетная. Надеюсь, когда я поеду, дождя не будет уже. И получится классно провести время, покататься на теплоходе, послушать концерт Умы Турман. И все будет супер. Облака вообще невероятно быстро двигаются. Надеюсь, во время всего путешествия остального не будет такой же погоды. А то будет вообще не камильфо. В общем-то говоря, приехал немножко раньше на покатушке на теплоходе, но пока прогуляюсь. Здесь вроде парк есть, поэтому погуляем, подождем пока что. Кстати, насчет погоды. Все-таки солнышко вышло. И очень даже хорошо. Что-то у меня в глаз попало. Да, тут прям какой-то парк. И это супер классно. Ну, единственное, конечно, мокро, но зато, кстати, не жарко. И, наверное, стоит куда-нибудь сходить и перекусить. Где-то я видел, что здесь KFC есть. Надо найти. Друзья, что едят рядовые автостопщики? Что найдется, то и съестся, конечно же. Ну, зашел вот в KFC. Стрипсы, картошка по-деревенски. Здесь какой-то ролл и напиточек. 300 рублей. Как для обеда вполне себе пригодится. Ну, пойдет, я имею в виду. Бон аппетит. Перекусил, набрался сил. И теперь можно найти речной вокзал, причал номер 1, от которого я отправлюсь покататься и послушать классную музыку группы Умы Турман. Let's go! Найти дорогу до речного вокзала оказалось гораздо проще, чем я думал. Вот он самый. Кстати говоря, немножко напоминает сочинский морской вокзал. Немножко, но в Сочи он побольше само здания. Вот и причаливает теплоход наш. Но очередь такая нормальная собралась. Будет весело. Все, посадка окончена. Заходим и поднимаемся сразу на верхнюю палубу, откуда откроется прекраснейший вид. Года 2, короче, не катался на водном транспорте. Ща будет прикольно вообще. Я думаю, концерт сам по себе начнется, когда мы уже отплывем от берега. Когда все зайдут сюда, тогда уже начнется вся движуха здесь. Но размеры, кстати, меня, честно, размеры этого парома, теплохода очень сильно поражают. Мне кажется, по вместительности тут человек 500 уместится. Чтобы вы понимали, до сих пор посадка идет. Я зашел минут 20 назад. По моим ощущениям, уже человек 200 здесь. Ну, не меньше, сверху. И настигла нас непогода. Полил ливень. Надеюсь, он закончится. Кажется, дождик закончился. Пойду наверх посмотрю. Не, ну пока наверху моросит, я, наверное, туда не пойду, потому что я без зонтика, без дождевика. Сейчас выйду туда, промокну сразу, а концерт еще, по сути, не начался. Я не слышу, чтобы музыка сверху играла. Хорошая новость в том, что мы хотя бы отплыли уже. Но погода, конечно, подпортила. Ну ладно, все равно прикольно. Все равно лучше, чем дома сидеть, согласитесь? Проплываем в участке, где река делится на две части. И как же жалко, что мы проплывем не под мостами.
Было бы классно вон там проплыть. Но мы поплывем, я так понимаю, туда. Хотя непонятно еще, как точно поворачивает теплоход. Хотя все-таки нет, я так понимаю, мы под мостами пройдем. Потому что мы не повернули в ту сторону. Кажется, начинается. Пойдем посмотрим. У людей там на берегу своя движуха. Знаете, такое ощущение, как будто стоишь на площади, но на самом деле это на теплоходе находишься. Такая передвижная сцена. Но мы, кстати, доплыли в какое-то место, я не знаю, условно говоря, в конечную. Стали или нет, или мы... Не, мы все еще, кстати, идем по воде. У меня, честно говоря, уже ноги устали. Танцевать особо не хочется. Я так чуть-чуть двигаюсь немножко и все. Очень жду свою любимую песню этой группы «Прасковья из Подмосковья». Надеюсь, она будет. Съемки каких-то звезд, наверное, я не знаю. А небо все так же высоко, и солнце по крышам, и в городе лето, и вся моя жизнь одной строкой. Меня ты не слышишь, звонки без ответа. Знаете, я вот только уехал в путешествие несколько дней назад, а уже скучаю по нормальным съемкам, полноценным, творческим, вот как здесь, например, происходит. А вот это знакомая песня, вот это знакомая песня. Круто! Что я хочу сказать, концерт был мега-супер классный, всем советую, впечатление максимальное получил, кайфово. Спасибо за просмотр, всем доброй ночи, увидимся завтра.